Нашли такой интересный колодец. Сейчас посмотрим, есть ли там ведро. Есть? Ну давай тогда крути баранку. Попьем хорошей ключевой воды колодезной. Крути ручку, да. Вот, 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 давай сюда. Как в деревне себя чувствуем. До конца, пока вода не наберется. Все, тогда наверх поднимай. Двумя руками. Сейчас я вытащу волка. А почему волка? Волк, ну погоди. А никто не увидел? А это колодец общий. А, общий, да? Ну хорошо. Ладно. Все, аккуратнее. Давай на себя ведро, поставь его на эту перекладину. Давай. Слишком много. Все, да, попробуй воды выпить. Вот так, нормально. Так. Давайте посмотрим на эту воду. Чистая она, не чистая? О. А, да, нет, Нет, это... Только не выкидывай, смотри. Да. Давай, попробуй, выпей воды. Ой. Давай, я тебя Мне снимаю. сейчас будет, да. Давай, конечно, ледяная. Поставь ведро.